пройти, не оступившись, по радужному мосту! Тоньше волоса, острее бритвы Акама! Отмерить вечность, свою столбовую версту! Уходящую за пределы Вселенского океана! Или остановиться где-то посередине! Забросить удочки в воды лета реки? Хотя рыб с обыдей сложно провести на Миякине! Я подкормлю их стихами, бросая строки, как хлебные крошки с руки. Пройти, не оступившись, по радужному мосту, в неизвестную даль, за границы привычного понимания, туда, где ураганные мысли бьют по лицу, где мерцает фонарь позабытого древнего знания. В иное детство, где цветет папоротник или лещина, где стоит неотмытая мамой рама с тонкой причудливой трещиной, тоньше волоса, острее бритвы Акама. Тоньше волоса, острее бритвы Акама, принцип действия или отказ от него, написанная, но не отправленная телеграмма, прорубленная, но не распахнутое окно. И точки тире выбивают пробы той спицы занозы, что засела в мозгу. И ты в неизвестность шагаешь, чтобы отмерить вечность, свою столбовую версту. Свою столбовую версту, поставить маркер на пути в никуда, в понадзеркалье, в горцующую весну, где тесто времени уже поставлено для праздничного пирога, где мудрый Пруст надкусывает мадлен уже не дома, но на страницах романа с математической точностью, высчитывая меру мер, уводящую за пределы Вселенского океана. Уводящую за пределы Вселенского океана, то ли нить, то ли строчку бросает поэт, путеводную, ставшую камнем храма, без которого стержня у здания нет. Эта нить поднимается ввысь и ввысь, пробивая холсты в мировой картине, не желая забыть бунтовскую мысль или остановиться где-то посередине. Остановиться где-то посередине или продолжить беспечный бег, доверя жизнь по течению дрейфующей льдине, на которой уже вышел в воду усталый снег. Заглянуть за край полыньи воронки, прочитать дельфинам свои стихи без наживки по морю, забросить тонки, расставить удочки в воды лета реки. Забросить удочки в воды лета реки, без надежды поймать золотую рыбу, золотым пером не словить строки, если нет в душе неземных порывов. И уже
пришли волхвы на порог поздравить того, кто рожден в Авине, чтоб направить его на дорогу, главную из дорог. Хотя рыб событий сложно провести на мете. Хотя рыб событий сложно провести на Микине, хотя птиц открытий не нужно учить летать, в мире, где чудак-паук распускает петли на паутине, чтобы новое слово из той паутины соткать. Для бабочек-однодневок, выстраивая новую весть, всем ворам, бродягам или ходеям отпуская грехи, и в этом чарующем мире событий чудес не счесть. И я подкормлю стихами, бросая строки, как хлебные крошки с руки. Я подкормлю их стихами, бросая строки, как хлебные крошки с руки, их незнакомых, неведающих, что творят, и будут те строки, как весенние ветры реки, как ветры времени, не умеющие возвращаться назад, но каким-то чудом вернувшиеся, не дождавшись положенного им срока. И я доверяю все чувства оброненному листу, чтобы без страха, раздумия и упрека пройти не оступившись, порадовавшись. Пройти не оступившись по радужному мосту. Тоньше волоса, острее бритвы Аккама. Отмерить вечность, свою столбовую версту, уводящую за пределы вселенского океана. Или остановиться где-то посередине, закинуть удочки в воды ледорики. Хотя рыб событий сложно провести на Микине. Я подкормлю их стихами, бросая строки, как хлебные крошки.